Сегодня у нас третий день полигона. Взвода занимается по индивидуальным планам. Второй взвод отрабатывает стрелковку, упражнения. Третий взвод отрабатывает сегодня технику. Также еще у них сегодня по плану работа с мотолыгой. Кроме дневных занятий, еще у них будут ночные занятия в принципе, как и у всех подразделений. Гоняли на БТРе, гоняли на ШВЭКе, разворачивались в цепь, загрузка-выгрузка, развертывание в цепь. Все это сначала отрабатывалось, когда стоит техника, потом отрабатывали все это на ходу.